Привет, всем доброго здоровья. Итак, часть третья. Сборка двигателя продолжается. Гильзы у нас уже стоят. Шатунные помыты, распрессованы. И сейчас мы вот смотрите, видите, будем шатунные втулки менять и подгонять под поршневые пальцы. А также займемся головками. А именно, головки будем реставрировать, реанимировать. А именно, менять направляющие втулки. И сейчас мы займемся головками. Итак, с чего мы начнем? А теперь прогреваем головки. Прогреваем обязательно, прокручивая на 360 градусов по всей плоскости. Эту сторону прогрели. И так все 4 стороны. Эту прогрели. Она уже у меня прогретая. Я просто демонстрирую, как я это все делаю, потому что были вопросы, как вы снимаете. Когда прогрели, тогда уже приступаем к снятию направляющих втулок с помощью вот такой прибор. И я уже половину снял, устанавливаем. И я думаю, на этом не будем останавливаться, потому что у меня ранее по этому вопросу было видео, как снимать направляющие втулки. И мы вот так закручиваем. И выпрессовываем. Вот я уже повыпрессовывал таким образом все втулки. И теперь будем их запрессовывать. Смотрим, мы головку прогрели. Опять установили деревянную доску. И таким же образом, как выпрессовывали, и запрессовываем, но теперь уже с помощью молотка. И вот головка. И таким же образом все остальные. И здесь при такой работе есть еще один нюансик, при котором головку не нужно перегревать. Нагрели, так как я раньше говорил, рука вот так можно пару секунд подержать, потому что если перегреть головку, посадочные места под направляющие втулки прослабляются, и втулки уже свободно заходят. И еще вот направляющая втулка выпускного клапана, и втулки эти сделаны по старой технологии, а здесь впускного, и здесь должно быть отверстие на 9, а здесь 8,2, а здесь у нас на 10, а должен быть на 11 клапан толщина. На 11. Значит, это означает, что при обработке направляющих втулок нам немного придется попотеть. Когда мы направляющие втулки обработаем, тогда уже приступим к притирке клапанов и прирезке. Но это будет после того, как мы обработаем вот эти места, где устанавливаются шайбы. Кстати, вот шайба. Я говорил, москвичевская шайба. Она по наружу, по толщине, как москвичевская. Но это не москвичевская, видите? Москвичевскую, если я так начну сгибать, она разлетится. Такая она каленая. А здесь, ну, это будет лучше, нежели вот такая стояла. Итак, приступаем к обработке этих поверхностей. Как мы будем делать? Сейчас посмотрим. Ну, для обработки этой поверхности нам нужно все отверстия поправить. И для этого мы берем электродрель с нужным сверлом и все отверстия. Видите, в конце насколько все отверстия вот так пройти. Что на одной головке, что и на другой. Тогда уже будем приступать. Каким образом мы это будем делать? Сейчас теперь посмотрим, как я буду обрабатывать эти вот поверхности.
у меня нет специальных фрезерных станков точных. Все старенькие. Да, и я стараюсь показывать все это для тех, у кого вообще нет таких станков фрезерных, токарных и все прочее. И давайте попробуем. Вот я одну уже сделал. Сейчас мы и вторую пройдем. Вот эта шпилька надо открутить, будет мешать. И это будет мешать. И сейчас мы включаем и пробуем. Видите, с одной стороны наперекос берет, еще наперекос. Видите, как наискосяк вот эта поверхность идет. Вот мы ее сейчас и спланируем, чтобы она была параллельно шпильке. Насколько уже она, эта шпилька, деформирована, посадочное место деформировалось. И если мы этого не сделаем, следующую шайбу мы устанавливаем, и такая вот картина опять будет. И теперь вот эта поверхность, приставочка, она снимается. Вот поверхность у нас готовая, ровненькая. И так все мы сейчас сделаем. И для чего мы это все делаем? И почему так произошло? Давайте все-таки остановимся на этом подробно. И почему я это все делаю. Да, и на этом приборчике я останавливаться не буду. Под видео будет ссылочка. Там есть у меня видео, где я подробно рассказал об этом приборчике. И я, конечно же, применял там в других целях. А именно, где подсвечу, резьба была сорвана, заваривали, и я там этим прибором планировал. Итак, для чего мы это все делаем? И давайте я постараюсь вам объяснить, в чем здесь суть. И чтобы понять причину, зачем я это все так делаю, я сейчас вам подробно постараюсь объяснить. А дело в том, что здесь стояла вот такая шайба. Я уже показывал. Она тонкая, не стальная, и она вот так изогнута вовнутрь. Почему она так согнула? Дело в том, что здесь поставили болт на 12, а грань на 17. И получается, что площадь прижатия вот здесь у нас получается 16, даже меньше, 15 миллиметров. Вот этот блеск, видите, на гайке. Вот и весь площадь прижима. И что получается? Мы гайку затянули. Вот. Сделали, затянули. И при работе двигателя, и даже не при работе, а просто когда мы затягиваем, шайба вгибается, и здесь внутрь получается как бы вот это алюминиевое вдавливается. Но это еще полбеды. А если двигатель нагрелся, а хуже еще, если перегрелся, что получается? При нагреве тела расширяются. И головка начинает приподнимать, расширяется и выдавливает. Там, где прижим был, оно держит. А по краям, где прижима не было, и в эту шайбу вот так выворачивает. Видите? Шайбу вот так выворачивает. И я считаю, что это техническая недоработка на этих двигателей. Поэтому и головку тяжело было снимать, что здесь завальцовано. Я вот здесь проходил. Но это еще полбеды. Что же происходит в таком случае? Мы головку затянули динамометричным ключом, все нормально, машина проехала. И потом при нагреве, я как уже говорил, расширяется. Ну и что, пускай расширяется. Она то расширяется, при охлаждении опускается. И получается, головка как бы дышит вверх-вниз, и такие вот, видите, тоже здесь вмятины. Кроме того, мы же головку один раз затянули, ну пускай ремонт делали второй раз. И за этих 2 раза не было бы такого посадочного места. Но это еще, я как говорю, полбеды. Получается, что головка уже прослабла в болтах, потому что здесь уже канава. Раз прослабла, и болезнь в этих двигателей, то особенно, говорю, особенно после перегрева, да и так
прогорела, прокладка пошла, вода в масло и так далее. И тогда начинаю снимать головку, устанавливать. Вот водитель мне говорил, что одну правую или левую, я не помню уже, снимал головку целый день. Не мог снять, потому что прокладка прогорела. Он установил новую прокладку и установил опять такие же гайки. Я так делать не буду. Я вот посадочное место обработал. Устанавливаю вот такую шайбу. Сейчас мы посмотрим. Вот на посадочное место устанавливаем вот такую шайбу. Видите, она какой широкий захват этой шайбы и толщина. Толщина этой шайбы у нас получается 5 миллиметров. 5 миллиметров. И кроме того, я вместо вот этой гайки буду устанавливать Москвич, ВАЗ, они одинаковые. И получается здесь у нас ширина прижима. Видите какая? 15 миллиметров. А если мы измеряем на этой гайке, у нас получается целых 19. Видите? Целых 19 миллиметров. И что это означает? Что головка плюс шайба плюс гайка будет прижата. И такой вот этой беды уже не будет. И мы будем смело, если нам нужно что-то делать в головке, откручивать, снимать и легко головку снимать. Снимать и устанавливать. Вот в чем дело. Вот почему я это все делаю. Видите? Это будет надежно. Итак, продолжаем далее. Сейчас мы все обработаем на всех головках и будем эти головки уже собирать. А именно, профрезеруем, прошорошим седла, притрем клапана, соберем и обязательно будем обращать внимание на упругость пружины клапанного механизма. Но на этом мы тоже останавливаться не будем. И снизу под видео тоже будет по этому вопросу ссылочка. Так что смотрите. Да, вот это номер. Здесь уже 2 миллиметра я снял. А здесь еще, смотрите, как наперекос. Еще, наверное, нужно где-то 2 снимать. И так почти все. Ну что ж поделаешь, нужно делать все так. Теперь смотрим, что у нас из этого вышло. Все посадочные места, все гайки, все обработаны. И, казалось бы, можно было бы дальше приступать к обработке направляющих втулок, седел клапанов и собирать головки. Но не тут-то было. У нас здесь еще одна проблемка. А именно, проблемка та, что здесь вот здесь шпилька уже сорвана. И эту шпильку нам нужно будет, видите, высверливать и выкрутить. Это для крепления коллектора. Значит, и эту работу нужно сделать. Итак, сейчас мы эту шпильку будем и выкручивать. А также нам нужно убрать вот эти паски, заусеницы. Вот таким вот образом. Что на одной головке, что на второй. Вот таким вот образом. Итак, продолжаем далее. А теперь вот смотрим. Головки у нас готовые к установке. Нам осталось эту головку снять со стенда и устанавливать на двигатель. Но так как у меня по этому вопросу, по ремонту головок много вопросов, то есть много видео, и такие как неправильная фаска клапана ведет к минус 50%, а по седлам клапанов мастер-класс по снятию седел клапанов можете посмотреть. Поэтому я не останавливался на этом. И далее нам предстоит еще одна работа. Какая? Сейчас посмотрим. А заключается эта работа в замене направляющих втулок. Вот видите, даже пальцем она уже из-за того, что был произведен ремонт, а втулки не заменили и ее так развальцевало. Значит, втулки мы заменим. И также вот поступили все болты, все тоже заменим, так как видите, как болт стянут и старые болты уже ставить опасно. Также есть уже у нас шайбы и есть гайки, которые мы будем на головку устанавливать. И теперь нам осталось все это делать. Вот я приготовил необходимый инструмент и сейчас будем это дело делать.
Да, и вот еще 4 шпильки на блок, которые мы выкручивали. Итак, поехали. Да, заменить втулки и втулки подогнать под эти поршневые пальцы новые. И потом все это запрессовать. И тогда уже у нас останется только сборка уже полностью двигателя, когда у нас все приготовлено. И теперь коротко о запрессовке и выпрессовке втулок. У меня вот такие здесь специально 2 втулки толстые. И мы устанавливаем шатун. Но перед этим обязательно его прогреваем с 2 сторон. Шатун нагреваем, чтобы его не повело с 2 сторон. И после того, как прогрели, берем наставочку. Наставочка, она вот заходит на скос, а здесь вот под палец направляющая. И все это выпрессовываем. Выпрессовали и сразу же на горячую, пока не остыл, и запрессовываем новую втулку. Направляем на отверстие. Прессовали и шаром развальцевали. А потом берем внутри втулку, смазываем и проходим от рулевой тяги, вот от рулевой тяги палец автомобиля у вас, и сразу же проходим до конца, пройдем этим шаром, и после того, как остынет, тогда уже развертками подгонять под поршневой палец и собирать поршневую. И, конечно же, обязательно нужно подправить отверстие сверлом. И видите, что у нас получилось из этого. Итак, все остальные вместе. И вот все втулки перепрессованы, мы облагородили. И в принципе можно было бы прессовывать на холодную. Здесь без разницы. И еще, перед запрессовкой, перед сборкой поршень-шатун, мы обязательно поршень будем опускать в горячую воду, а потом уже, когда поршень нагреется, уже запрессовывать все поршня. Но мы на этом останавливаться не будем, а продолжаем. Все же остановлюсь вот на такой мелочи. Шатун мы зажимаем вот в струбцины, тиски зажатые, не за головку. Это раз, потому что все равно при давлении оно все равно деформируется. Второе, обрабатывать желательно лучше такой конструкции развертка. Вот с этой стороны регулируемая, потому что здесь все ножи стоят, рабочие поверхности, жестко, нежели вот, к примеру, в этой. И качество обработки лучше, и нету там никаких извилин. Потом, перед запрессовкой поршневого пальца, обязательно с одной стороны нужно обязательно этот поршневой палец вот так снять острую, здесь фасочку сделать. Потому что при запрессовке уже поршня с шатуном чуть наперекос, и будет с втулки срезать такую стружку. Вот такой маленький нюанс. И так продолжаем. Далее вот мы одну сделали, и контрольный проверь. И проверяем. Вот и все. Легко рукой мы его установили. Этот шатун готов. Мы откручиваем этот шатун, убираем и устанавливаем следующий. И можно еще проверить вот так. Взяли, и он свободно, видите, вверх-вниз. Плотненько, как раз то, что нужно. И после того, как у нас поршневая группа собрана, обязательная процедура, я подчеркиваю, обязательная процедура, развесовка поршневой группы. Я уже все взвесил и записал. И вот смотрите, какое здесь расхождение. Так, чтобы каждого не весить, мы просто самый тяжелый 575, 1 килограмм 575 грамм. И самый легкий 564 грамма. И что это означает? Что каждый начиная с третьего и все, вот смотрите,
плюс 6, плюс 8, плюс 10, плюс 12. И весь этот вес убрать и свести 1 килограмм 563 грамма. 24 грамма допуск. А здесь даже все в допуск. Поэтому и его колбасило этот двигатель. На холостых оборотах его сильно дребезжание было. Итак, сейчас мы это все сделаем и приступим к сборке. Да, но как выйти из ситуации, когда 10 грамм, вот примерно смотрите, 10 грамм это сколько же металла? 10 грамм, килограмм 573 грамма. А здесь уже, смотрите, запаса немного, чтобы 10 грамм отсюда снимать. Какой же выход из данной ситуации? Тогда мы откручиваем эти гайки и устанавливаем гайки подлиннее. Видите? И посмотрим. Вот две гайки остановили. И у нас получилось килограмм 570. 570, и расхождение между этими будет незначительно для подгонки. Вот теперь приступаем к самой сборке. И вот только теперь, после всех приготовительных работ, мы уже приступили к сборке самой поршневой группы, сборки двигателя. Смазали маслом здесь, и поршень. И здесь цифрами назад. Потому как мы изначально, чтобы отверстие это было по ходу части с правой стороны. И устанавливаем поршень. Направляем, берем молоточек и здесь запрессовали и устанавливаем бугель и, естественно, закручиваем гайки. Ну, это, я думаю, интересно. Итак, все остальные поршня мы установим и продолжим далее. Далее мы будем все шатуны затягивать на 6,8, 7,5 ключом. Выставляем его и тянем. Мне можно было бы и сразу, но мне так удобней. Один. И второй. Еще. И так. Теперь, когда у нас все шатунные бугеля затянуты, мы смело устанавливаем маслоприемник и устанавливаем поддон. И приготавливаемся к установке головок. Уже головку установили, и вот больше всего, чего я боялся. Вот эту гайку тянем ключом на 8, настроили ключ динаметричный, она тянется. Пришлось две гайки закручивать и смотрим, выкручиваем. А здесь стянул резьбу. Почему только с краю? И вот я взял старенькую шпильку и смотрим. Это сюда закрутили не ту шпильку, что нужно. Видите, короткую. Сейчас мы с блока донора открутим другую шпильку, закрутим. Слава Богу, что хоть так. Да, еще перед этим у меня здесь уже шпилька новая, которую я вкручивал, тоже на 8. И болт вот так сорвало. Почему? Почему, не знаю. Вот такие дела с этим двигателем. Ну что, сейчас другую шпильку крутим и будем затягивать далее. И левая головка тоже была установлена и тоже снята. Вроде как резьба есть, а начинаешь ключом динаметрическим зажимать до нужного момента, и здесь тоже резьбы нету. И вот уже так я не хотел с того блока снимать эти шпильки, но пришлось. Видите, уже сколько их заменил. Вот правая головка уже готовая, а с левой уже две на левой заменил. И еще эту, но она не идет. Короче, работа с этим двигателем одно наслаждение. Оп, стоп, неправильно выразился. Точнее будет, дайте подберу слова, точнее будет как на пороховой бочке с таймером. Не знаешь когда, или вернее как на минном поле, не знаешь где взорвется. Итак, сейчас мы это все будем греть и пытаться откручивать. А греть мы будем местно, вот такой горелочкой. Немножко изнутри, со всех сторон.
постучать и таким же образом высверлить. И будем продолжать дальше. Резьбы мы выкрутили, с горем пополам. Час мучаемся. А вытащить невозможно. Вот. И все. А дальше не идет. Вот теперь проблемка, как ее вытащить дальше. Сейчас что-то придумаем. Вот нашли, как сделать. Вот так приподнимаем понемножку. Потом приподняли, покрутим. И потом опять приподнимаем. И вот, чтобы долго не рассказывать и показывать, вот затяжка головки, порядок затяжки гаек, головки блока цилиндров. И вот все манипуляции по замене шпилек, установки головок, регулировки клапанов мы завершили. Я на этом не хотел останавливаться, так как это очень просто. Единственное, что вот я выставил на первый цилиндр, вот навхрест по 90 градусов сделал, и за порядком работы вот провернул на 90 градусов и регулирую примерно порядок работы двигателя 154, 263, 78. И так регулируется клапана. Зазор, конечно, взял немного больше положенного. И казалось бы, все готово. Маховик стоит. Осталось установить выпускной коллектор и привод с масляным насосом. Вот это привод и масляный насос, вот это уже здесь проблемка. А какая? Я вначале рассказывал, что привод, масляный насос заходит на 5 миллиметров. И от чего это зависит? Сейчас рассмотрим. Да, и вот эта доска, как бы упорчик, это в процессе работы у меня возникла еще одна идея к доработке этого стенда. Но это будет потом. Итак, продолжаем. И зависит это от обработки посадочного места под привод, а также шлифовка плоскости под масляный насос. И что это означает, имеет для сравнения, сейчас посмотрим на двигателе донора, какое там углубление. Видите, здесь маленькое. А на этом двигателе, смотрите какое, видите, где-то до 5 миллиметров. Там 2 миллиметра, а здесь 5. Казалось бы, что здесь такого? А я сейчас скажу, что здесь такого. Прежде чем рассмотреть эту тему, нам еще осталось вот спланировать выпускной коллектор. А дело в том, что вот здесь не было прижима, и он постоянно, газы выходили, и ощущение, вы сами знаете какое. Видите, я уже начал, здесь чуть-чуть начинает. Здесь надо, чтобы здесь плоскость была вся ровная. Что на одном, что на втором. А для этого мы берем вот этот круг, устанавливаем его и бегаем туда-сюда, прижимая. И теперь давайте вернемся к приводу и масляный насос. Что это такое и в корпусе. А для этого мы сейчас заделаем измерения. Какие? Вот какие эти измерения. Что же мы будем измерять? А вот смотрите, вернемся обратно. Вот с этого двигателя привод я изгибал. Здесь заход масляный насос 5 мм. Этот привод с блока донора. Здесь 10 мм, 10,5 где-то вот заход. А в масляном насосе мы измеряли раньше, именно где привод, грань, нужно, чтобы было 20 мм заходило. И вот мы давайте вот так сделаем на все 20 мм. Мы сейчас привод установим, чтобы он зашел на все 20 мм. И сделаем измерения, какие и от чего будем отталкивать. Мы установили этот привод так, как положено. И делаем измерения от корпуса насоса к самой вот этой нижней посадочного места. И у нас получается, сейчас все. И у нас получается здесь, что у нас получается? У нас получается 26,8. Ну, пускай будет 26,5. Вот отсюда расстояние. И вот сюда 26,5. Это без прокладок мы измеряем. А теперь давайте измеряем в самом
корпусе двигателя, в самом корпусе блока. Это же расстояние. И для измерения нужно рулетку установить насквозь, чтобы вышла она там, где устанавливается масляный насос. Сейчас посмотрим. И вот смотрим, мы зацепили, видите, вот здесь зацепили рулетку. И сейчас измерим, что у нас получилось. И вот мы рулетку натянули, и у нас получилось 28 сантиметров. Что это означает? И давайте произведем такие расчеты из этих измерений. Это означает, смотрите, 26,8 отсюда сюда. Пускай 27. А при измерениях на блоке у нас 28. Это означает, что мы уже привод на 1 сантиметр вытащили. Ага, и у нас уже зацепление здесь стало не 20 миллиметров, а 10. А если мы установим здесь прокладку и здесь, пускай по миллиметру, уже получается еще 2 миллиметра. 10 минус 2 будет 8 миллиметров. И это означает, что для каждого блока вот это измерение для каждого индивидуально. Чем больше в блоковой проточка, тем глубже заходит привод. Чем меньше, или там, где масляный насос обработана поверхность больше, значит чем. Из этого следует, что желательно было бы, чтобы вот эта грань была бы на 1 сантиметр или даже на 1,5 длиннее. И потом при установке уже на каждый двигатель, и если сильно, примерно прокладками можно, если упирается и не пристает к двигателю, значит можно толстую прокладку поставить здесь. Или лишнее отрезать. Это бы было очень хорошо. Но так как они идут все стандартные. И как же нам выйти из этой ситуации? Если мы установим эту обратно, у нас будет та же картина, что и в первом случае. Что же можно здесь сделать? Давайте рассмотрим. Первое, что приходит, значит, здесь мысль такая, что здесь проточить. Но в домашних условиях это, в принципе, нереально, потому что нужно специальные приборы. Хотя там я уже что-то и придумал, но это хлопотно и долго. А самое лучшее из всего этого, по моему мнению, сделать такую грань длиннее. Но как мы такую грань стальную мы нигде не найдем. На 8, чтобы сделать длиннее. Да и отверстие здесь просверлить, конечно, не проблема. Мы надрежем. Я в первой части говорил. Как же выйти из ситуации? Значит, мы берем испорченную шпильку, где резьбу сорванная резьба, видите, она длинная. Мы просто под заход, вот 20 миллиметров, где заходит масляный насос, в привод вот здесь, протачиваем, просто-напросто протачиваем по толщине. Вот если грань у нас на 8, а здесь у нас девяточка, круглячок. 9 миллиметров здесь протачиваем с одной стороны и с другой стороны. И длину подлиннее, к примеру, здесь у нас такая на 10 сантиметров длиннее. И потом на этом круглячке сделать грань. И все дела. Потом это уже шпилька, она стальная. Здесь просто-напросто будет с этого круглячка сделать грань под ключ на 10. Итак, давайте займемся этим. Ну вот, чтобы ничего не протачивать, вот эту шпильку, так как не у всех есть токарный станок, можно эту грань сделать из шпильки Запорожец, видите. На скручивание она, я думаю, выдержит. И здесь 7, толщина вот этой стенки 7 миллиметров, а грани 7,5, даже нет 8. А здесь как раз то, что нужно, 9 миллиметров. И мы, если грани, здесь 9 миллиметров, то, что нам нужно. И нам останется, вот если мы примеряем, смотрите, видите, здесь на 9 миллиметров есть, здесь грань сделать и здесь также. Как раз, и ничего не нужно протачивать, а лишнее отрезать. Итак, приступаем. Да, вот это сверло, я этот шпильку доварил до сверла, когда чистил отверстие.
в блоке под шпильку и, конечно же, прогонял там резьбу, такой удлинительный патрон, потому что там мусора было немерено. Итак, сейчас мы это все сделаем и продолжим далее. Так, вот так ситуация. Ну, думаю, сейчас чуть пройдусь и буду устанавливать. А здесь не тут-то было. Показывал 4-й, видите? А здесь и 2-й. Видите, еще сколько нужно пилить. Да и 3-й, и 1-й, вот неровность. И все надо это спланировать, чтобы было вот так. Тогда вы будете дышать свежим воздухом в салоне. Если этого не сделать, угарный газ будет идти в салон. Итак, и тот, и правый, и левый нужно все так сделать. Ну что ж, пиляем дальше. И вот что получилось. Видите, я думаю, эти уже погрешности прокладка уже перекроет. Видите, сколько я здесь уже снял, и все равно еще осталось. Что здесь, что здесь. Но не думайте, что вы приобретете новые и решите проблему. С новыми может быть точно такая же картина. Из опыта я скажу это точно. Вот, а теперь продолжаем дальше. И все же давайте убедимся в прочности вот этой шпильки. Стоит ли эту шпильку переделывать на вот этот грань. Давайте мы и испытаем. А для этого мы берем геометрический ключ и устанавливаем на 4. Видно? 4. Так, и устанавливаем гайка. И ключ сработал. Видите? На 4 еще раз на 4. Еще пробуем. И ключ сработал, и даже есть еще запас. Теперь берем, пробуем эту грань на 4. Зажимаем тиски. Потом место, где насос заходит в зацепление. И сейчас проверим на 4. Тоже выставляем. Заряжаем, выставляем на 4. И крутим, пока не сработает ключ. Ух ты! Ха! Смотрите, что делается. До 4 нам еще очень далеко. И здесь у нас уже что получилось. Значит, не смело будем покупать другую штангу. Или с этой сделаем, если не достанем. И это будет надежно. И вы забудете об этой проблеме. Потому как это уже не каленое. Да плюс ко всему, если взять напильником, видите, напильник его легко берет. А если мы возьмем, тоже берет, но на изгиб. А нам как раз на изгиб и нужно. Значит, это шпилька запорожца двигателя на блок очень нам кстати. Но если вы еще сомневаетесь в надежности этой шпильки, это нормальная шпилька, а это ремонтная, тоже от запорожца. И все же мы остановились на шпильке ремонтной. Почему ремонтной? Потому что если мы вот нормальную шпильку, видите, проточили под диаметру 9 мм, и здесь верхушки резьбы еще не забрала. И грань будет тоже с этими. В принципе, его и хватило с такой выносливостью, но мы не решили рисковать. И нам осталось сейчас здесь даже лучше, чем, что смотрите, видите, здесь резьбу у нас мы взяли на сантиметр, видите, вот здесь на сантиметр, на 10 миллиметров длиннее, и как раз резьбу мы отрезаем, и у нас не будет такой картины. Вот теперь все готово, и смотрим, как это выглядит, видите. Оказывается, здесь отверстие просверлить не очень так и сложно. И устанавливаем, видите, какая длина. И, конечно же, такая подсказка была очень бы хорошо. Вот набор инструментов, чтобы эта грань была длиннее. Тогда и не было бы проблем, видите. Где-то на 5 сантиметров длиннее, 3-4. И было бы очень хорошо. Вместо этого изготовления просто мы установили и отверстие зафиксировали, и было хорошо. Вот такой нюанс. Теперь мы готовы к установке. И вот еще одна деталька. Было подтекание. И нужно было всего-навсего заменить прокладочку.
И вот прокладочка. Вот шпильки оборвала, что я не делал. И грел, и ведешка, и керосин. И думаю, срежу зубилом, чтобы хотя бы шпильки уцелели. А оно не туда и не сюда. Вот что делает эта горчица. Или года, не знаю. Этому автомобилю лет 30. Забирать мотор мы сможем. Прикрутим коллектора вот этим столом на колесах. Мы подъедем под двигатель и установим на стол, и можно выезжать. А можно и другим методом. Теперь вот так мы погрузили этот двигатель. Прицепом подъехали. Давай, еще. Все, хорош. В другую сторону и штопора забирай и заводи машину, выезжай. Теперь поехали. Поехал, давай. Вот и все. Теперь двигатель уже ребята установили. И, конечно же, это не будет первым запуском, так как двигатель обкатывался на буксире, холодная обкатка. Вот я стенд свой хотел переделать, чтобы стенд для ремонта был и для обкатки, но так как времени не хватило. Это мы, конечно, потом сделаем. Стенд для ремонта и для обкатки вместе. И теперь сейчас мы послушаем работу. Запускаем. Вот работа двигателя. Так. Минутку. И посмотрим сейчас на давление. Какое у нас там давление. Что-то приборил. Ага, давление у нас за троечку. И температура еще, где-то температура до 40. Вот такие вот дела. Сейчас мы еще посмотрим работу, как работает. Двигатель предстоит обкатать, чтобы поработал, и пускать в эксплуатацию. Вот, собственно, и весь ремонт. Всем мира, всем добра, бывайте здоровенькими.